Чем храп опасен для сердца? Меня зовут Ананьева Ксения, я практикующий кардиолог. В моем блоге все для вашего здоровья. Подписывайтесь. Остановки дыхания во сне, чаще сопровождающиеся храпом, уменьшают насыщение крови кислородом. Это уменьшает питание всех органов, в том числе и сердечной мышцы. Кроме того, микропробуждения, которые происходят во время остановки дыхания, приводят к резким скачкам артериального давления. Это приводит к формированию артериальной гипертензии, в первую очередь ночной и утренней. Человек этого даже не подозревает. У людей с остановками дыхания во сне риск развития инфаркта, инсульта, ишемической болезни сердца выше в 5 раз, чем у людей, у которых этих остановок нет. Как заподозрить остановки дыхания во сне? Читайте в комментариях и, конечно, не забудьте подписаться.